Здравствуйте, мои дорогие. Это был такой немой начальный сюжет. Сейчас я буду петь песню, конечно же. Еще не нашел, но для меня это не проблема. Мне нужна лишь одна минутка для того, чтобы найти ту песню, которая была 2 минуты назад. И я эту песню очень красиво хочу повторить, хотя бы настолько красиво, сколько могу. Пусть говорят, нет любви, пусть говорят, о снадьем, а мы с тобой помолчим, просто будем вдвоем. Давай с тобою любить, почувствуй каждый мой вдох, я за тебя молюсь, ты моя любовь. Наверное, только с тобой узнал я про любовь, ты мое сердце храни, узнал тебя одного, и мне не надо больше ничего. Губ твоих касаясь нежных таю, согреешь теплом сердца своего. Ты мое счастье с голубыми глазами, мне не надо больше ничего. Губ твоих касаясь нежно таю, согреешь теплом сердца своего. Ты мое счастье с голубыми глазами. В отражении глаз твоих я вижу любовь. Дай мне руку свою, и я пойду за тобой. Наше чувство лавина, ты меня половина. Знаю, тобой любим я, буду счастливым, наверное, только с тобой. Узнал я про любовь. Ты мое сердце храни, люблю тебя одного, и мне не надо больше ничего. Губ твоих света прикасаясь, согреешь теплом меня. Ты мое счастье золотыми глазами, и мне не надо больше ничего. Губ моих касаешь, нежно таешь, согреешь теплом сердца твоего. Ты мое счастье золотыми глазами. Короче, речь идет вообще о солнце. Баба, конечно, поет о чем-то другом. Песня красивая. Я просто немножко решил ее запилинговать в свою радиостанцию. И она как лиса будет запилингована лично в мой лесолоб. Если вы помните, были еще такие пилингаторы, и можно было все запилить. Но сейчас время летит, остались только мифы. И мне не надо больше ничего. Губ твоих касаясь нежных таю, согреешь теплом сердца своего. Ты мое счастье с голубыми глазами, не надо больше ничего. Губ твоих касаясь нежно таю, согреешь теплом сердца своего. Ты мое счастье с голубыми глазами, с голубыми глазами. Чуть не выронил телефон. Это вообще, я не помню, какой стороны снимал, поэтому попрощаюсь как-нибудь наугад. Мир вам, добра, любви, счастья, удачи. Пусть у вас будет куча денег в придачу. Если вы добры и любимы собой, то я надеюсь, буду для вас ваш герой. Счастья, удачи. Это канал Буфляр. Я желаю для вас. Подпишитесь на мой канал. До скорых встреч, мои дорогие. Пока-пока. Будьте счастливы.